Кто стучит по нашей крыше? Это дождик, милый, слышишь? Вот затих он на мгновенье. Ты прислушайся, шипенье слышно с улицы негромко. Поезд мчит без остановки. Там вдали за горизонтом, за ветрами и за солнцем. А мы в домике уютном, нам тепло ежеминутно. С печкой добрую, с дровами. Дом построили мы сами. Из помощников терпенье, в трудный час и вдохновенье. Славный вышел теремок, то для нас большой урок.